Под окнами магазина, в котором работает Наталья, опавшая листва со всей округи. Когда ворох загорается, зловоние поглощает весь жилмассив. От удушья горожан спасают пожарные. Они сказали, что просто из-за кучи листьев гнать восьмитонную машину нет смысла. Но когда загорелось сильно, они приехали потушили. Листья не палим, уверяют дворники начальство запретило. Ну, машины вывезут, гренка. Ага, почему так сейчас долго не вывозят? Ну, потому что мы еще не нагребли. А, то есть когда все соберет, да? Конечно, да? не упали все ну, деньги. Собирают в кучи, а там уже не их головная боль. Кто бросил окурок, а кто и специально подпалил. Вывести опавшую листву из дворов города обещают коммунальщики до конца месяца. 30% пойдет в мусорные баки по договоренности с компаниями-перевозчиками Остальные на перегной предприятию «Цветы Днепропетровска» и на мини-полигоны. В пяти районах города, это все три района левого берега, два района правого берега, отвели своими решениями исполкома района Совета площадки для стадирования опавшей листвы. Освободить город от даров осени коммунальщикам помогают 22 единицы техники. Урожай этого года – 10 тысяч кубов листьев. Семь уже вывезли, говорит Виталий Слепцов. В частном секторе сопавший листвой, хозяева усадеб один на один. Василий огородник со стажем. Из листьев он научился извлекать пользу. Вот компост, вот это листья, все сюда мы откидаем. Компост делаю, потом на огород. Вот это пищевые отходы. Вот сюда. Вот все, а потом это удобрение будет. На перегной идет только третья часть всей листвы. Остальную приходится сжигать, признается мужчина. В частном секторе так делают все. Ну да, куда их девать? Угу. Все завалено. Ну, есть вывозят мусор, но они вывозят такой пищевой мусор. Там банки от консервов, посуду там. Ну, листья не берут. Валентина Хлопова – эколог и по призванию, и по образованию. Она тоже живет в частном секторе. Своих соседей полить мусор отучила давно. Разъяснительными беседами и устрашающей статистикой. Женщина заведует лабораторией по наблюдению за загрязнением атмосферного воздуха. В Днепропетровске работают семь постов, на которых делаются заборы. Когда жгут листья, даже специализированное оборудование не выдерживает нагрузки. Мы ловим это все на фильтры. Естественно, у нас пыль сразу увеличивается. Если на них видно, что это у нас грязный фильтр, он такой такой желтоватый, маслянистый, такая вот у нас субстанция на фильтре. Если мы это видим, мы его бракуем. Экологи предупреждают, при сгорании одной тонны листьев в перемешку с полиэтиленом выделяется 30 килограмм углекислого газа и 9 смертельных для человека микрочастиц тяжелых металлов и канцерогенов. Среди них и фазген. Во время Первой мировой войны это вещество использовалось в качестве химического оружия, а потому к поджигателям листвы законодательство сурово. Так, я хочу попередить, что существует ответственность за эти правопорушения, которая предназначена 152 статьей Кодекса Украины про административный Правопорушення и передбачає накладание штрафу на громадян до 1360 гривен, а на субъекте строительной деятельности, посадовых и установ установ 1700 гривен. Впрочем, жители мегаполиса знают, суровость закона компенсируется необязательностью его исполнения. За этот лиственный сезон экологическая милиция составила всего 25 административных протоколов а потому полили и будут полить. Без вмешательства местных властей проблему не решить, говорят в областном управлении охраны окружающей среды. В городе необходимо отводить землю и создавать специальный лиственный полигон, а также не забывать советский опыт. Пионеры, комсомольцы на субботниках все шалпадало, перекапывали, и оно находилось в земле. В городском совете лиственный вопрос обещают решить в 2011 году. Построить за деньги инвесторов два мусороперерабатывающих предприятия, на которых будут открыты линии биологической переработки листьев. Пока же дело не сдвинулось с мертвой точки, экологи призывают горожан брать инициативу в собственные руки. Жителям частного сектора листву не полить, а закапывать в землю, тем самым удобряя грунт а обитателям высоток не быть равнодушными. Если надо, взять в руки ведро воды и потушить пожар под окнами. Ольга Волынская, Евгения Матаревская, Дмитрий Котков, студия Акцент Медиа. За последние два года выбросы в атмосферу Днепропетровска уменьшились на 12%, говорят экологи. Но признают, что это произошло за счет спада крупного производства. В то же время появилось много небольших заводиков. Они работают зачастую незаконно, под крышей коррумпированных чиновников. Закрыть эти предприятия нереально трудно, но возможно. Особенно если объединить усилия местных жителей, власти и телевидения. В этом убедилась Ирина Мороз. С последней надеждой на спасение мы решили обратиться к вам – Потому что должностные лица не исполнили своих должностных обязанностей. С таким письмом обратились к нам жители улиц Гуртовая, Минусинская и Балканская. В непосредственной близости от их частных владений уже пять лет работает завод по производству кабельной продукции, и, по словам обитателей, отравляет им жизнь едкими химическими выбросами, с запахом паленой резины. Когда выходишь из дома, выходишь на улицу, тебе просто во рту першит до такой степени, что это не передать. Когда летом мы выходим на свой участок поработать в сад, сорвать тоже яблоко, тоже малину, все это пропитано этим ацетоном. Вчера я даже вышла, только оделись. Все, заходим назад домой, потому что воздух. Или ждем, пока это все пройдет, куда-то затянет другую степь не просто почувствовали, мы просто страдаем от этого. Когда вот этот запах идет, такой психоз начинается, не знаешь, куда бежать. То есть всего колотит, жжет внутри. Жжение и плохое самочувствие, говорит профессор Вильям Задорский, связаны с воздействием на организм хлорорганики и сопутствующих материалов, которые применяются при производстве кабельной изоляции очень сильно влияет на костную ткань, на репродуктивную способность человека, на значит, нервную систему. Поэтому это очень вредные вещества и, конечно, надо этим заниматься. Со своими жалобами инициативная группа прошла по всем инстанциям, получила ворох ответов. Оказалось, что все эти годы предприятие работало с нарушениями пожарной и экологической безопасности. Из ответа областного управления по охране окружается.